Вітаю глядачів телеканалу Твій Плюс, як завжди, бадьорого ранку вам бажає програма чай. кава». сьогодні у нас в гостях цікава творча особистість, майстер-перукар, вже тренер Марина Леженцева. Вітаю вас! Добрый день. Марина! Ми сьогодні говоритимемо про гарний настрій про те, як зробити ранок кожної людини, кожного нашого глядача. Гарным та, повторным. Хотелось бы знать, в вот, частности, ваш ранок, как як начинается, как як як вам удается всегда выглядеть и неповторно повторно и, ну, завычно маты такую аккуратную заческу. Ну, скажем, можно сказать в этом случае, э, спасибо моему мастеру, которому мы тоже сообща делаем образ, не меняемся. И спасибо сотруднице, которая ведется, на некоторые мои там действия, на мои желания откликается очень... Для радостно, потому что я, в принципе, люблю экспериментировать со своей внешностью, и с длиной особенно. Ну, мое утро, в принципе, наверное, как у многих женщин, начинается с того, что нужно проснуться, поднять семью, отправить каждого ребенка в школу, мужа на работу, соответственно. Последние минуты, как у каждой любой занятой женщины, остаются на себя. Ну, в принципе, как? Чашка кофе, в первую очередь. Потому что, наверное, каждый из нас утром желает чего-нибудь бодрящий, какой-нибудь напиток. Ну, как и любая женщина, захожу в ванну, мою голову и сушу волосы. Но для меня, в принципе, это занимает минимум времени, даже не потому, что я сама это умею хорошо mm -hmm. делать, потому что действительно подобрана правильная стрижка, она занимает минимум времени выкладки. Mm -hmm. Это успех. То есть это залог успеха? Да, конечно. конечно. Да. стрижка. Да. Да. Mm -hmm. да, конечно. И экономия часов. Конечно. Марин, еще э, в давние часы казалось, что волосы, оно... Має якийсь такий магічний навіть uh -huh. вплив на людину, дехто вважав, що це особлення сили, мужності людини. У декого навіть із міфологічних персонажів волосся було слабким місцем. От ви що з цього приводу думаєте? Чи справді волосся є якимсь такою, от, не тільки ознакою здоров'я людини, так, але й якоюсь такою магічною силою. Аносенгетіка, ну, я це непосредственна, тому що як э, ми знаємо, что... що. Человеческая кровь, так и, естественно, волосы несут энергетическое э, какой-то ген. Да, то есть мы даже медики могут определить, взяв кусочек либо плоти, либо волоса, либо э, крови, определить э, принадлежно, генетическую принадлежность человека. В том, что это магическое, да, я согласна. И э, с мифологией мы знаем да, о том, что обрезав волосы, он остался слабым э, мужчиной, да, и его смогли побороть э, Давида. Но, в принципе, э, я могу сказать, что за то, что волосы несут энергетический заряд и также жизненную силу, в том в плане, что видя волосы, у женщин непосредственно, да, если они тусклые, тонкие, блеклые, да, это уже говорит о том, что у человека, скорее всего, что-то внутри нарушено. И, естественно, можно уже обратиться, скажем, больше не к парикмахеру, а даже приходится отправлять да, к, к врачу человека, потому что волосы показывают уже внутреннее состояние, именно здоровья. А в плане энергетически, я согласна. Я думаю, что вы тоже девушка, которая посещает салоны, делает себе естественно стрижки. Выходя, вы, наверное, чувствуете облегчение. То есть энергетически проходит, человек потребляет много энергии, в том числе как хорошую, так и плохую, и скапливается. Ну, в принципе, это как бы не доказано наукой, но, скажем, в наших слоях считается, что на кончиках волос и ногтей сохраняется вся плохая энергетика. Срезая ее, человек как бы облегченно вздыхает и говорит, что вот я готов к каким-то новым уже там действиям и открытым, и даже как, как есть выражение наших клиентов, скажу их словами, пархаю. Літають, то чоловіка виростають крилля. Ну до речі, деякі жінки вони не ходять до майстра перукаря е, у певні дні е, лунного календаря. Да, то есть э, на зростаючу луну або спадаючу. Э, дехто, например, если луна не полный месяц, то женщины просто боятся идти до перукарів. Ну, такое тоже есть. Очень часто мы обсуждаем в наших слоях, то есть среди своих коллег, непосредственно не только здесь в городе. Мне приходится ездить обучаться до сих пор. Очень часто мы встречаемся со многими из других городов. Выражение этих клиентов. Но, знаете, как бы могу сказать, что я работаю в любой месяц, день, и на меня это никак не влияет. Но если человек в это верит, а если он в это верит, то, как правило, с ними это происходит, притягивает уже энергетику. Если человек верит в то, что вот он подстригся или красился в правильный день, у него у -у -у. все налаживается, то, наверное, оно такие есть. Но то, чтобы вы дотримуетесь от этих нет. правил, не выраховываете? Нет, не выраховывает нет Абсолютно нет. У меня это все связано с другим, с тем, что как только есть свободная минута, я сажусь и делаю себе процедуры, те, которые, как обычно, делает любая женщина будет ли это маникюр, будет ли это окрашивание или стрижка. То есть э, сугубо из э, времени. Чи мало женок навіть э, верить у то, что там у певні периоды жизни не можно застригать волосы. Там у период вагитности некоторые не фарбуются, не стрижутся. Це... С чем это связано? Со стрижкой я ничего не могу сказать в этом отношении. Я не согласна, потому что если женщине, особенно с длинными волосами, она за ними не может ухаживать, и они у нее путаются в э, выпадают, да, жизненной энергетики не хватает. Сейчас организм работает на то, чтобы развивался плод и ребенок, и не хватает э, организму поддерживать волосы. Это почему бы не состричь какую-то там определенную mm -hmm. длину, чтобы она не мешала. Ну а из э, того, что окрашивание, конечно, вот недавно мы буквально обсуждали, будучи на тренинге, непосредственно у нас хороший есть тренинг и э, поднялась именно тема во время беременности. Можно ли окрашивать или нет? Тут, мабуть, как... же и лекари, повы не были подключены до этой темы. Да. обсуждалось в плане того, что дабы себя можно оградить, можно не взять, потому что всякие химические процессы происходят в организме, предугадать, как сработает этот или иной краситель сложно. Но и все-таки все, что проходит через кожу, бытует мнение, и врачи это сейчас, трихологи подтверждают, что это постепенно и потихоньку впитывается и доходит по крови к ребенку. То бишь это уже право выбора каждой женщины, хочет ли она красиво выглядеть или все-таки повременить с этим. Особисто ваше враження. Ну як би сказати, тут можна сказати двояк. Сьогодні існує безліч таких фарб, які ну майже як кажуть спеціалісти, майже не наносять шкоди да, волосся і не залишають в організмі людини якихось шкідливих речовин хімічних. На да є зараз. Ми от буквально розсматривала новий. скажем, инновационный краситель, который зашел на рынок Украины. И очень интересно, мне было очень интересно узнать, потому что он действительно без запаха, без присутствия мяка, без металлосодержащих каких-то пигментов, красителей, которые не наносят вред mm -hmm. э, никак ни коже головы, ни людям. Но опять-таки нужно быть хорошим специалистом, чтобы это определить по коже, по состоянию волос. Даже, знаете, э, есть такое выражение, что нужно определить человека, который только зашел к вам, и понять, нужно ему это сейчас или нельзя. Mm -hmm. То есть здесь помимо парикмахера нужно быть чуть-чуть биологом, чуть-чуть психологом и чуть-чуть медикам, дабы не попасть в просаки, не навредить. Прежде всего мы работаем и несем красоту, и не навредить. Главное – не навредить. Мое личное мнение – это можно ли нельзя в эти периоды окрашиваться. Ну, если вы не чувствуете дискомфорта, если вы себя прекрасно чувствуете, чувствует себя ребенок, если вам не тяжело высидеть и э, в салоне, где происходит эта процедура, то, в принципе, я скажу, что никаких препятствий. Ну, а вообще-то, я бы, конечно, рекомендовала женщинам спрашивать, в принципе, своих акушеров-гинекологов, которые их ведут. Можно им это или нельзя? Я же все-таки не доктор, и я отвечаю за поверхность кожи, а все, что происход происходит внутри. Да. Наше влавне не навредити наша задача. Все ж таки, Марин, дайте нашим глядачам сьогодні кілька порад, як встати зранку, затратити якомога менше часу, однак при цьому виглядати шикарно і мати гарний настрій, коли ти побачиш себе у дзеркалі. Но прежде всего нужно, наверное, думаю, просыпаться с хорошим настроением. И подходя к зеркалу, по-моему, кто-то из сказал три раза, сказать, я себя люблю. Прежде всего, к своим волосам относиться точно так же, как вы относитесь к лицу, к рукам, к телу что многие женщины забывают о том, что волосы это точно так же показывает о нашем внутреннем здоровье, как и кожа наши на лице, как руки, как полностью, как мы выглядим. Ну, какие можно здесь дать советы? В принципе, если хорошая, удачная стрижка, правильно подобранный уход за волосами домашний, вам посоветовал ваш специалист, ваш непосредственно мастер, то я думаю, что минимум затрат будет. В принципе, рекомендация, ну, не знаю, но ну, 10-15 минут. В принципе, 10-15 минут, и вы будете всегда прекрасно выглядеть. Здоровые волосы – это блеск, шикарный вид, и уже не играет, в принципе, большую роль, будет ли у вас красивая длинная или короткая стрижка. Главное, чтобы были здоровые волосы. Я напоминаю нашим глядачам, что сегодня гарный настрой нам зранку даровал мастер-перукарм, тренер Марина Леженцева, несколько порад от нее, и... Якщо ви сьогодні нас дивилися, вважаю, що ви отримали все ж таки з нашої розмови щось корисне, винесли для себе. Ну, вам, Марино, дякую за цікаву розмову. Бажаю вам гарного дня. Ну і нашим глядачам також хочу побажати завжди бути у гарному настрої. Всього вам найкращого. Бувайте!